Мой секрет, как я делаю видео без слов. Давайте скажу вам. Я заходжу в голос Мавер, я так называю его. Смотрите, захожу и смотрите. Я выбираю вот хорошие пельмени, это очень-очень вкусно. Делаю вот так. Смотрите, слушайте. Рецепт простой. Это я сейчас просто так сделаю. Вот, ребята, я вам еще на одной песне показываю. Вот Minecraft Евген Бро. Вот. Абла — это приложение, в котором можно найти друзей. Вот, смотрите. Вот так сделать. Ну, короче, вот. Сейчас вам покажу еще. Эдисон. Вот, я вот это делал. Вот, слышали? Я вот так делал. Вот все это делал из этого приложения, даже Пикачу. Ну, тут есть такие минусы, что приложение... как не отключить Пикачу? Такие минусы, что есть такие звуки. И вот где вот да ты не можешь, да, не то есть что не можешь дико тусим. Вот смотрите, слушайте, это, слушайте. Вот вам, это все песня, потому что тут есть звуки, потому что приложение справляется. Он, наверное, сказал секрет. Всем, вот, ребята, всем пока-пока.